Приветствую новую аудиторию на канале и мной ли это вам, уважаемые постоянные зрители и подписчики. Не могу не обратить внимание на очередное, не первое и не восьмое удивительное совпадение. Постоянные зрители, которые подписались и смотрят канал хотя бы с 2021 года, не позволят соврать, что здесь так не реже трех-четырех раз в год бывает. Бывает, что вечером 30 мая автор в ролике с названием «Новое смутное время» придет к поражению путинского режима Рецепт гарантированной победы. В самом начале сердито задает вопрос, где наши модернизированные для ударов по наземным целям ракеты Нептун? Почему бы ими не начать обнулять военные объекты на территории агрессора? После чего наступает ночь и, бабах, держите российские оккупанты. В ночь с 30 на 31 мая 2024 года силы обороны Украины наносят удар по нефтяному терминалу оккупантов в районе порта Кавказ в Краснодарском крае России. Наносят доработанными для применения по наземным целям украинскими ракетами Р-160 «Нептун» из берегового ракетного комплекса «Нептун». Не иначе, как на мой канал подписаны высокие чины в нашем генштабе. Или вопрос с тем, кто на кого подписан, стоит задать наоборот. Подписывайтесь, друзья, будем вместе разбираться, а также, надеюсь, и дальше периодически становиться свидетелями и других подобных не случайно-случайных совпадений. Тем более, что здесь даются только неизменно позитивные для Украины и украинцев прогнозы. Прогнозы, которые с Божьей помощью продолжают сбываться. Журналисты небезызвестного Military ресурса Defense Express заявили по поводу удара украинскими крылатыми ракетами по российскому нефтетерминалу следующее. Здесь мы имеем буквально историческое событие, потому что это впервые отечественное ракетное вооружение было использовано для ударов по объектам на территории РФ. Во-вторых, историчность заключается и в том, что сам факт проведения удара по питающему российские оккупационные войска нефтехранилищу, в районе российского порта Кавказ свидетельствует о существенной модернизации Нептуна, добавляют эксперты, которые также отметили, что доработка изначально противокорабельных ракет Нептун для применения их по целям на суше, кроме того, должна была коснуться увеличения дальности пуска, усовершенствования системы наведения, а также, возможно, еще и увеличения массы боевой части современной украинской крылатой дозвуковой ракеты. Что еще поднимать настроение, так это системный подход сил обороны Украины. А именно предварительное повреждение или уничтожение, в общем, выведение из строя, выставленного российскими оккупантами в районе Армянска, довольно редкого в силу своей дороговизны комплекса дальнего радиолокационного обнаружения неба СВУ. Армянск расположен на Перекопском перешейке, соединяющем Крымский полуостров с материковой Украиной. Соответственно, торчавшая в этом районе мощная вражеская РЛС контролировала все наиболее оптимальные траектории для воздушной атаки военных объектов на территории временно оккупированного украинского полуострова. Воздушные атаки либо нашими дальними ударными БПЛА, такими как UJ Airborne 22, или Бобер, или AQ 400 Sight, или БПЛА Лютый. Либо воздушные атаки британскими крылатыми ракетами «Шторм Шедов, или идентичными штормовой тени французскими крылатыми ракетами Скальп, или баллистическими американскими ракетами Атакамс, или вот теперь еще и нашими украинскими модернизированными крылатыми ракетами Нептун. Специально перечислил, чтобы оккупанты в Крыму понимали, какие теперь хоть камни с неба не свергнутся на каждый военный аэродром. На каждую военно-морскую базу, на каждую военную часть, на каждую, используемую российскими агрессорами для переброски войск и боеприпасов, обобщенно говоря, переправу в Крыму. Стоимость одной РЛС «Небо-СВ» около 100 миллионов долларов. Эта трехкоординатная станция является развитием РЛС «Небо-СВ». Дальность обнаружения цели типа истребитель на высотах 10-20 км до 380 км, на высоте 500 м до 65 км. Соответственно, летевшие на высоте максимум в 200 метров ударные дроны, российская РЛС, если вообще обнаружила, то очевидно слишком поздно. Время развертывания-свертывания радиолокационного комплекса не более 30 минут. Итак, сначала в ночь на 30 мая 2024 служба безопасности Украины запустила дальние ударные БПЛА, которые вырубили российскую РЛС с неба СВУ, после чего в следующую ночь, 31 мая, в образовавшуюся пробоину в системе ПВО российских агрессоров влетели сначала с десяток относительно копеечных ложных целей адм 160 МАЛТ для перенасыщения российской противовоздушной обороны, а следом за ними еще несколько баллистических атакамс и, согласно озвученной официальной информации, 8 новых модернизированных украинских крылатых ракет Р-360 «Нептун». Атакамс, как известно, навестили паромную переправу через Азовское море в районе города Керч. А Нептуны полетели дальше и уничтожили как минимум три больших резервуара с топливом и нефтепродуктами в порту Кавказ Краснодарского края РФ. Новые украинские крылатые ракеты Р-360 Нептун очевидно получили улучшенную, фактически новую головку самонаведения ГСН с современной западной электроникой и, судя по всему, наконец вложенной в аппаратную память функции топографической и ландшафтной ориентации по заранее введенному в блок памяти снимкам местности. Кроме того, модернизированный Нептун, вероятно, получил новый удлиненный корпус для дополнительного запаса твердого топлива и, соответственно, уличную дальность применения. Как заявляют некоторые эксперты, по сути на вооружение ЗСУ поступила новая украинская крылатая ракета. Способная, по одним данным, доставать в том числе и наземные вражеские цели на расстоянии до 400 км. По другим, в которые мне лично пока не верится, но тем не менее очевидно, что работы над этим идут, по другим данным, якобы эти Нептуны способны уже летать на дистанцию в 700 километров. Продолжая хорошие новости, США разрешили ВСУ бить по территории РФ американским оружием, но с рядом оговорок. То есть использовать американские системы вооружений для обнуления агрессоров конкретно на их болотах пока что можно только на Харьковском фронте. ЗРК «Патриот» можно использовать по военным самолетам в воздухе, однако при этом пока что не одобрено применение ракет «Атакамс» по российской территории французские и британские партнеры, судя по заявлениям нашего верховного, пока что также придерживаются каких-то неоднозначных половинчатых позиций, разрешают поражать военные цели, в том числе и своими крылатыми ракетами «Штормшедов» и «Скальп», но только на территории Белгородской области для сдерживания наступления орков на Харьков. Ну и на завершение, с видно проглашенными терминами. З настанням червня місяця починаємо особливо уважно очікувати міграцію перших бойових соколів f 16 Fighting Falcon на наші українські терени. Станом на початок літа маємо вже підтверджену союзниками кількість щонайменше у 85 одиниць, придатних до використання за будь-яких погодних умов багатоцільових американських бойових літаків f 16 Зокрема, найпершими почнуть поставку наших нових українських винищувачів союзники з Данії, ВПС яких загалом мають 19 таких літаків. Також вже в цьому році частину своїх бойових соколів надішлють Нідерланди, які вже оголосили, що придадуть захисникам українського неба щонайменше 24 своїх бойових сокола. Ще 22 крилаті бойові машини посилять ВПС України, завдячуючи королівству Норвегія. І ще до 30 літаків F-16 впродовж наступних 3,5 років прилетять із Бельгії. Тобто кінцева цифра отриманих українською державою тільки від Європейських союзників, американських винищувачів F-16 може становити не 85 а навіть 95 літаків. Також важливо зазначити, що конкретно Данія, Нідерланди, Норвегія та Бельгія приймали участь у проєкті F-16 з самого початку розробки та створення найпоширенішого сьогодні на планеті легкого багатоцільового винищувача. І тому завжди першими модернізували свою F-16, що не виходили нові пакети оновлень. Тож, всі літаки, що на наступне десятиліття складатимуть основу нових та сучасних українських військово-повітряних сил, матимуть рівень модернізації щонайменше F16 блок 40 дріб 42 або f 16 блок 50 дріб 52. Сердечно дякую кожному шановному глядачеві, який підтримують цей канал. Та тим самим підтримують нашу спільну інформаційну боротьбу проти російських агресорів. Дякую вам, шановні друзі. Продовжуємо разом деморалізувати кримінських окупантів. Сенце в інше сповнове співгромадяни. Переможемо знанням.